Вейпы все-таки больше курят подростки, чем взрослые люди. Все-таки процент подростков в этом плане больше. Что привлекает подростков в курении вейпов? Там используется большое количество ароматизаторов, которые стимулируют к ним интерес. Попробовав один вкус, человек хочет, возможно, попробовать еще какой-то второй. Перепробовав всю линейку, он получает большее формирование зависимости и дополнительно подстегивает интерес к выходу каких-либо новых вкусов и новых видов гаджетов.